Бывает. Жизнь преподносит неожиданные сюрпризы. Я промок. Но это проблема моя или проблема рубашки? Конечно, это проблема рубашки. Но что делать с ним? Зайти на Озон, ввести артикул из описания и заказать вот этот чехол. Он изготовлен из прочного и плотного материала, которому не страшны ураган и ветер. Поэтому ваш двухколесный друг с ним точно будет в безопасности. Ну а теперь, чья это проблема? Точно не наша.